Шейх, такой вопрос. Когда человек рассказывает кому-нибудь что-то, и в это время кто-то из них чихает, и другой говорит, вот ты сейчас подтвердил. И в основном такое совпадение бывает очень часто, что да, это действительно оказывается правдой. Стоит ли в это верить и придавать этому значение? Джазакаллаху хайран. Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Не стоит на это давать значение. Есть хадис. Когда кто-то что-то рассказывает, если кто-то чихал, это получается, подтверждает это хадис достоверный. Такой сказанный хадис есть. Это слишком слабый хадис. Некоторые даже она наговор на пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Хотя Фатава имама Навави есть книга, его ученик, который собрал. Там имам Навави говорит, это хороший хадис. Но более достойный хадис слабый, и на это не надо внимание обращать. И это не означает, человек может врать, кто-то болел рядом, сидит и чихает, и чихает. Это не означает, подтверждает этого человека. Это вообще суеверие, и не надо обращать на это внимание. Аллаху.